Сегодня какой набор Лего Ниндзяго Боевая арена Тут у нас участвуют Сейчас я вам покажу Кандукай И Раста Вот эта инструкция от боевой арены Видите? Сейчас я вам ее покажу Вот пишет как скупать надо Ну то вы поняли короче Смотрите, я вам сейчас покажу ратлов вот сам дябчик Ратла. Видите? Вот он хорошенький. Такой он... Побрань. Да, я вам покажу. Вот его маска. Видите? Вот такое. Вот сама голова. Вот такой он. Серый, хорошенький. Он мне, если честно, очень нравится. Вот его спиннер. Смотрите, он такой... Э, желтый узор не, у него почти какие хорошие. Вот сзади зеленая подставочка. Ну, давайте так, ну и так добрый. Видите, вот это вертушка на спине. Вот, со змеями. Четыре головы змеи. Видите? Смотрите, вот такое оно. Вот его орудие. Вот оно такое копье долгое, видите, вот копье. Золотая катана. Да, коричневый три зубец. Хороший. Ну, он два Грабли. Ну, ну вот вам еще карточки раз. Вот смотрите, вот сам Рату карточка. Вот вам карточка. Она позволяет, ну, расставить так, как, ну, Для ну на, карти картин, на картинке, расставить так как на карточки, и мне нужно, ну, коснуться карточки. Вот эта карточка позволяет, если на нее... Не то... Ну, если, ну, ставлю такую карточку, чую, если ее сбивают, то ну, проигрывает. отдают свои оружие. Вот на эта карточка означает добавить ну защиту на карточку означает. А этой карточкой нужно защищать свою спину, вот так, смотрите, снизу, снизу так защищать. Ну все. Теперь вам покажут пиндекая. Сейчас выберем это. Так, я сейчас покажу кандокар. Ну вот. Вот э, сам кандукай. Вот такая маска у него. Очень крутой. Да, ты должен купить тренинг сет, который будет кандукай. Ну ждите этого видео. Будет прикольно. Ладно. Перейдем к спиннеру. Вот он спиннер. Вот такие символы огня. О, я вам еще не объяснил, это броня Кэнда, маска Кэнда. Лицо Кая. такое тело, как в старых наборах. Да, и, к сожалению, ничего нет. Надеваем все броню. Вот такой у нас кандука. Это спиннер. Символы такие огня. Символы огня, он оранжевый. Тут земля. Тут земля. Снизу серый. Деталька это черт. Ой. Это верховушка. Меня называем вертошка. Кандука. Теперь оружие. Это вам, как бы сказать, такой электрошокер. Это такой маленький ударчик. Такой сайс, вилк, зила. Это такой кинжал пиратский. Это... Э, ну, один меч, он, него было очень сложно найти, старых наборах. Сейчас я вам покажу карточки. Это заглянем сюда. Это ратла такой у нас Так, это Кендокай. Сам Кендокай. Смотрим далее карточки. Это качка позволяет крутить спиннер на одной карте, если кто больше прикрутится, не и выиграл. Это карточка бы э, ложь его, и, ее на пол э, вместе с карточку своего героя. Если они противники одну из нее сбивают, он проигрывает. Это карта Эрфин. Добавляю все свои все свои к своему CP. Это карточка Флэн. Ты ее ложишь. Если ты на него попадаешь, себе и после этого тебя выигрывают, ты не проиграл. Ну, я вам про карточки все объяснил. А сейчас вы увидите бой. Нет, еще не бой. Ну, вот, конструкция Нет. арены, смотрите, нажимаешь, ну, как, ну смотри, сейчас Да, вам покажу. Когда... Нет, не надо, когда оно вращается. Вот, вот, крутится спиннер, например, крутится, крутится, и нажимаешь на эту кнопку, и оно сбивает Но Только его. он должен нажимать, когда кондукат там будет да. Ну вы поняли. Это, а, а вот за этот посок они воюют. Посок Гинпа Брайн. Это такая поставка для оружия. А вот этот дракон. Я им владею. Заметьте. Он может быть линит, но как дракон остался, так как так он стоит. Ну, сейчас увидим бой. Я возьму себе копье вот такой черный хороший. Я возьму я вот беру, потому что я им выиграю. А я возьму свой маленький. Я возьму свой маленький ударчик. Он мне очень нравится. Начнем. Я ниндзя. Ладно, э, начнем. Погоди. <связывающие> Давай. Нельзя. Да. Никто не верит. Но вы должны играть пока. Один за другим. Нельзя. Да. Играем вы дальше. Ничего себе. Тяжелая борьба. Давай на... Нельзя. Да. Никто. Вы видели, что это было? Вот это борьба! борьба. Нельзя... Да. Вот. Я выиграл. Значит, он мне должен дать свое оружие. Держи. Держи. Ладно. Я возьму, я возьму теперь катану золотую. А это далее маленький ударчик. Это а же может сразу хотеть помститься. нельзя. Да. Да. Я проиграл. то уже честная победа. Отдавай мне орудие. Маленький дарчик. Ну, мы вам еще один раунд покажем, и все. Там... Давай, еще один раунд, и все, и... будем тебе... прощаться будем прощаться. Мы вам покажем с драконами. И все. Мы еще вам... Будем показывать. За Завтра. Может. Может. Ниндзя. Ниндзя. Да. Видели? развлечения. Все. Ну, мы вам еще вам покажем знакомый. Мы вам, мы вам покажем предупреждение, чтобы вы могли выбирать. Смотрите, если у вас уже есть какой-то дядчик, и у вас нет такой оружки, то вы не купляете этот набор, он очень дорогой. Очень. Все, до новых встреч. А Это, Лего есть... Респект. Это... Пока. Пока. Наши любимые звуки Кандукай и...